Все. Тут полностью все заварено. Зачищено. Еще раз. Подозрительно было заварено. Тут все заварено. Тут латку сделал. Тут проварил. В всю сторону полностью сделал тоже да, были какие-то моменты подозрительные, еще раз провары. Вот. Завтра надо это все дело загрунтовать, полностью дно позачищать, где осталось еще. У нас дождь прошел, трохи ржавчина вылезла. Там надо повторить, почистить. Завтра, дай бог, скроем грунтом. И будет все четко. Можно будет ставить на ноги. Даже, наверное, прокрасом дно. Сразу заднее, чтобы уже сюда на листы. Вот. И там в комментариях пытали, что с трактором. Сегодня нашел я Нивовскую рулевую колонку. Вроде бы жива. Завтра даже не меньше провести две тяги рулевых. Чтобы уже отцу временно снять. Поставить сюда уже постоянно. Ну, короче, две тяги сделать. И таким образом уже делать рулеву полностью. Рулевую Ставить тут колонку, руль. Сидение уже космостырить. Ставить двигатель и пробовать выезжать. Что он там скажет, покажет. Вот такие дела. Мало, конечно, времени на то, чтобы успеть, скажем так, чтобы вообще что-то делать, поэтому через дефицит времени у нас уже медленно идет Вот, а еще тут нас ожидает такой момент неприятнейший это уже, когда мы поставим ее на ноги, займемся тут. И аналогичной ситуации с той стороны. Ну, тут трохи воно живее, как бы не так страшно. Вот. Внутри, конечно, тоже картина маслом. Но ничего, мы это дело все победим. Так, что, загрунтовал? Два слоя. Полностью. тут, дай сюда. Сильно не заходит, потому там что чистить надо. Короче, это уже, уже когда перевернется она, то мы уже туда залезем. Вот. вот такие вот видончики у нас все сейчас маи. Палычи Короче, как смесь, так и Сейчас будем покрывать краской, хай сохнет. И вечером ставим уже и Немного. Дно будет краситься 33 Днепровского вагонка Дальше покажу Что все выйдет Есть Положил краску э... За всю дырку Можете не переживать В дальнейшем я думаю Что этот ящик вообще уберу я. Не знаю пока еще Не решил что с ним делать Вот Ну Якось так все прокрашено полностью продуто все сейчас подсохнет будем ставить ей на поддоме и девается что делать дальше так вот она на солнце блестит. Я не знаю камера передает не передает вот, и вот так Тут по максимуму я піднявся наскільки можна було колонку не зняв, потому що руль не можу стянуть. И есть у мене така думка поставить сюди все-таки зіловський ГУР через то, що Ну не знаю мені здається, що якщо поставить гур то буде воно Набагато краще. От Через що зараз думаю, де його взяти і... і чи взагалі стоїть ставити його? М -м як ви думаєте, Стоїть чи не стоїть, напишіть коментарі. От Ну, далі буде. Так що не перемикайтесь. <кхід> так. Тут, значит, тоже все заварено, подзачищено, тут заварено, тут тоже заварено. Сейчас вычищаем и там дальше потом. Тут есть отворы, вот, с той стороны на печке них тоже есть, потом, когда все будет собираться, и с той стороны. Сверлим раз, сверлим два. Резиночку прикручиваем. И вот этот фрагмент у нас тоже будет готов. Продолжаем. Наступный день. Как вы видите, лобовки нет. я ее вытянуть. И она лопнула. А что решили ее вытянуть? Потому что Чуйка у меня была, что тут что-то неладное. Ну, вот. Тут надо латать. Тут тоже проблема. И тут тоже оно загнило. Маленькие дырочки я позаваривал. Вот такие вот. Варится они хорошо. Вот. Теперь что? Занимался трошки с той стороны Вот такие результаты Латочку варил Зачистил Тут были свыщики Тоже поправил Намучился раз пять Заварил вот. Потом Крыша Поварена Все трещины, все прошел, Проварил четко. Вот так вот изнутри. Теперь надо какие-то усилители кинуть. Тут почистил. Там тоже почистил. Там еще надо усилитель приварить. это усилитель. это уже, я не знаю, как его правильно. якось как-то вымеряю маломайский. А уже тогда буду по месту сверлить. Сейчас хочу начать всю сторону быть Тут более печально. Надо всю полочку делать, всю потом, потом сюда и уже закрывать ладкой тут. Вот. В общем, далее будет. Воля. Тут. Там трошки было дырочка такая. Не ставят там что слепить. Заплавить. Все. Тут все заварено. Все зачищено. Фух, есть. Так. Теперь приступаю до кромки Вот так вот Думал, что Сварка Закончилась, а она Вылазает и вылазает Это мы еще Будем что-то тут делать Вот в этих местах Тут, тут и там Ну, это уже будет отдельный разговор еще один промежуточный этап так получается тут сплошняком, а изнутри на точке вот. осталось теперь тут сделать и там тут Зачистим уже. Тут тоже взял заварил сплошняком. И зачистим. Тут тоже, тоже завтра сами дело заделаем.